Это Близвольд, поместье Арбореттум. Блайзволд, на самом деле, правильно говорить. Старое английское слово. Вообще-то от него такое ощущение, что это латынь близ, вернее, слово близ отсюда же. Вот. Блайзволд, Блайтволд означает, можно сказать, блаженный лес. И вот здесь это называется Idea Garden. В частности, вот лотосы у них, нимфеи. Сейчас я сниму тоже. Пчелки и разные другие опылители, они пьют водичку.